Группа Жесть Камышин, вот, Победа, КФС, ветер ураганный просто. Просто вот торгаши оставили ящики, блядь, просто разносит ветром. Просто вот такая помойка у Победы из-за торгашей. О, какой-то, блядь, камышанин уже решил барыжить ящиками. Чё, собирай. Образцовый срач. Забирай себе, что ты. Да, вот. Стоило дунуть ветру, и все, улетело. Группа Жесть Камышин, ураганный ветер переворачивает все на своем пути. Ветер вот такой беспорядок на улице Ленина навел. То есть вот, куча песка, листьев, мусора. Вот такая херня здесь. Все летает. Ветер реально ураганный.